Я хотела что-то на рождение прочитать. Я подарю тебе Москву. С шарами. Веселую, праздную, шумную Москву с ее старинными красивыми домами. С ее улыбками и славой подарю. Я знаю, ты не примешь большего, чем это. Ни денег, ни чинов ты не возьмешь. Из тысяч пустых людей портретов я выбрала тебя. Тут не солжешь. Тут ни к чему слова вечным и безумным. Они на слух приятны и нужны. Но все они попутчики минутные. И слабости, и страсти, и любви. Пусть потеряется подарок этот скромный. Пусть память покроется он духом. И кто-то пусть найдет его в ломбарде оцененном. Но дай же Бог, что это было далеко. А если будет так, то точно знаю, что вся вина достанется лишь мне. Как ландыши достались только маю, а очередь за осенью и зиму. Я подарю тебе светящиеся окна, от коих веет доброй теплотой. Я подарю все, что приметить можно, что не покрыто серой пыльцой. Прими. Взамен мне только нужно знать твердо, что спокойна жизнь твоя. И каждый, кто приходит к тебе с дружбой, не уходил, а верным был всегда.